Этой ночью Коля засиделся допоздна. Родители уехали к друзьям до утра, поэтому он полночи поднимал мертвых лучников и делал грязь дробовиком. Так или иначе, сон взял свое, и парень, выключив комп, улегся в мягкую теплую кровать. Немного помечтав с открытыми глазами, он повернулся на бок и стал медленно погружаться в сон. Внезапный тихий звук вырвал его из грез. Это было похоже на нажатие кнопки на старом пульте, или выстрел с глушителем с очень далекого расстояния, будто бы нечто неимоверно маленькое, но доступное человеческому глазу упало и осталось лежать. Коля напрягся и тут же успокоился. Ну стук, что с него? Звук повторился вновь. Теперь парень открыл глаза и стал внимательно прислушиваться. Померещилось. Коля обнял подушку и улегся поудобнее. Звук повторился 2 раза подряд. Парень присел на кровати и уставился на елку. Все игрушки на месте, ничего не колышется, не падает, не шевелится. Наверное, жук какой-то в тепле ожил. Этими мыслями Николай успокоился и перестал обращать внимание на редкие по 1-3 стука звуки. Утром, как ни странно, он проснулся довольно рано. Елка зловеще возвышалась над его кроватью, оставляя всю постель в тени. Коля аж вздрогнул от неожиданности. Заглянув в комнату к родителям и обнаружив, что они еще не вернулись, парень направился в ванную. День прошел на удивление скучно. Ложась спать, Коля выдернул вилку тройника, ведущего к гирляндам на елке, и плюхнулся на подушку в полной темноте. Фергард предатель. Нужно будет забрать у него все вещи перед тем, как достать свиток. Так и сделаю. Парень уже собрался засыпать, как услышал двойной щелчок. Неприятный холодок пробежал по спине. Вставив лампу в розетку, он оглянулся. Ничего. После нажатия на выключатель темнота вновь воцарилась в комнате. Только он прилег, как треск повторился. На этот раз он был дольше обычного и звучал ближе, что ли. Не громче, а именно ближе. Да что за хрень здесь творится? Или у меня уже галлюцинации, но скрип опять повторился, не давая возможности уснуть беспокойству напуганного парня. Этот звук похож на первые, неосторожные шаги мышонка. На грозу или перестрелку где-то вдали, только без характерного гула. На скрип свежей древесины, на передергивание затвора, на странные шорохи неизвестного существа. Отгоняя от себя пугающие мысли, Коля пытался погрузиться в сон. В эту ночь он спал беспокойно, видел кошмары, ворочался во сне, вскрикивал. Все утро Николай раздумывал, рассказывать ли родителям или нет. Пару минут полазив по интернету, он решил, что у него лишь проснувшиеся детские страхи, усиленные паническими атаками. Исходя из этого, понял, что предкам лучше этого не знать, разговоров часа на 2 будет, а то и к психологу поведут. День был загружен всевозможными делами по дому: сходить в магазин, поубирать, помыть посуду. Так что, сходив в душ, Коля свалился в постель неожиданно рано для себя, около 7. Проснувшись около полуночи, он уже инстинктивно прислушивался. Тишина. Послушал пару страшилок на YouTube и в 2:30 решил все-таки поспать. Отключив гирлянды, привычно вжался головой в подушку. В этот раз постарался побыстрее уснуть. Но не тут-то было. Через несколько минут до его уха опять донесся какой-то шелест. Сильная дрожь прошла по всему телу. Крепко схватившись за одеяло, он полностью им укрылся и стал часто дышать от накатившего приступа паники. Что-то скрипучее приближалось к нему. Коля не знал, куда деваться. В нем вновь проснулся тот мальчик, в детстве ночами прибегавший к родителям: «Мама, у меня под кроватью чудовище». «Ладно, ложись с нами». Теперь чудовище не под кроватью, и бежать стыдно. От бессилия и охватившего его ужаса молодой человек заплакал. И запомни, в темноте нет ничего страшного. Сейчас это ничего страшного, тихо скрежеща, подбиралась к нему. «Это бегает мышка, это бегает мышка», шептал не знающий молитв подросток под одеялом. Внезапно все прекратилось. Облегченно выдохнув, он выглянул. От страха ему уже казалось, что елка стала ближе. Вот-вот она своими острыми иглами проткнет его беспомощное тельце. То ли скрип, то ли треск повторился вновь, с удвоенной силой. Совсем близко. Коля вжался в кровать, словно хотел провалиться. Наутро не выспавшийся чуть не поставил электрочайник на газовую плиту. Нет, это надо прекращать. Поиски в интернете дали скудную информацию, если не считать десятки скучных однообразных крипипост. Это выглядело слегка странновато со стороны, если не сказать хуже. Молодой, вполне современный парень кладет под кровать пирожок с рюмкой водки, приговаривая: «Батюшка домовой, хранитель, этот ревнитель моего рода, возвернись, ё-моё, с широких дорог, с чужих окраин, куда там, к отчему порогу, к своему углу. Батюшка домовой, сядь редком, как его, поговорим лотком». Все, нет, аминь.
Нинь. Теперь все. Наблюдая за бегающими огоньками гирлянды, Коля улыбался и потихоньку засыпал. Внезапный звук прервал его уже ставший чутким сон. Да что ж такое? Парень присел на кровати и, чтобы воткнуть лампу, потянул за провод удлинителя. Ну, тут все ясно. Никакого криминала, капитан. Видимо, родители не научили, что нельзя тянуть за провод, надо за вилку, особенно в этих современных. Спасибо, Лисицын. Одно интересно, розетка-то тоже неисправна была, явное КЗ, причем одновременно с разрывом шнура случилось. Ну, совпадение. Чего интересного? А интересно, что парень не слышал характерного как раз для таких случаев треска. Если б я услышал с перепугу бы всю квартиру вырубил, а этот, походу, бесстрашный какой-то, или глухой.